Извините, миссис Дэвис. Что? Я хотел бы извиниться за свое поведение. И за то, что очернил образ пингвинов. Большинство из них на самом деле абсолютно моногамные ребята. Ладно, забыл. А знаете, у нас с вами очень много общего. Да ну. Ну да, я вот сейчас тоже бреду по улице разбитых сердец. Ладно, ладно, так и быть, расскажу. Хорошо, доктор Кутрапали, было приятно с вами пообщаться, но дома меня ждет няня, и мне уже пора. О, я понимаю, каково это быть матерью-одиночкой, у меня у самого собака. Конечно, это практически одно и то же. Хорошего вечера.